Какое сейчас состояние вашего дела и судебное разбирательство? На каком этапе находится? На этапе того, что в пятницу было вынесено новое, новый винительный акт. Они уже убирают 296 статью, это хулиганские действия. И оставляю, и оставили, ну, новая статья, это 125 часть 2, нанесение легких телесных повреждений. В принципе, что 296 что это, ну, в принципе, вот одно и вот. то же. Но э, им нужно выйти с лицом с этой ситуации. В прокуратуре, да? В прокуратуре, да. да. А, и какие ваши ожидания от этой ситуации? Может быть, все, что угодно. Все, что угодно. То есть, а как с лицом им выйти? Что они, на, что они рассчитывают, в смысле, как это? Так они вот они это рассчитывают. Их э, цель – обвинительный приговор. Но если, э, если э, судом был сделан запрос в МТС, получен официальный ответ, и прокурор его ставит под сомнение, то есть, э, ну, тут слов уже нет, понимаете? Хорошо, а когда следующее заседание? 17 января в час дня. Это mm -hmm. пятница. Скажите, но они вам никак вот из прокуратуры ничего не звонят, не говорят. А зачем вот, что-то? На допросы дополнительные, ничего. У а, да? меня ну, вот это прокуратуру, они вот и вызывают, но ну, вот они не, не имеют права просто. Ага. Ведь уже дело э, в суде, э, они просто поменяли статью, все свидетели, потерпевшие, все фигуранты по этому делу опрошены поэтому ну, я, я так думаю, что это уже будет все. Хорошо.